Я зарядился от костра. Он полыхал и веял жаром, и жизни эфемерным даром стояла ранняя весна. Природа распахнула крылья, под озорных мыслишек шум они смешались, влезли в ум, чтобы покой вновь позабыл я. Рисует вновь воображение ярчайшей краской по пастели, как хвост жар-птицы в темной еле, как солнце в водном отражении. Падение в воду с хрупкой ветки едва ли опишет состояние, когда в груди кипят признания, а я молчу, как рыба в сетке. Безмолвный, словно обнаженный, хоть чертом в море нос утер, на полный пламени костер я лишь смотрел завороженный.